В рамках программы оздоровления детей в загородном оздоровительном лагере в Костре проходят Дни полезных навыков. На них гости лагеря, а это различные организации Котовска и области, проводят мастер-классы. Программа Дней полезных навыков составляется нами из расчета того, что те организации, которые заявились заранее, и те организации, которые мы приглашаем. На этой неделе у нас программа будет очень насыщенная, потому что мы еще пригласили в гости к себе наш музейный образовательный комплекс. Мы поедем на экскурсию символ нашего города Неваляшка, и мы поедем на производство неваляшек с ребятами на экскурсии. У нас организован будет 5 экскурсий в течение целой недели. Также у нас планируется мастер-класс по финансовой грамотности, который будет проводить Сбербанк России. Не первый год в Костер приезжают активисты молодежной избирательной комиссии Тамбовской области. Сегодня мы приехали в детский лагерь «Костер», чтобы провести игру, посвященную тематике избирательного права. В ходе игры мы расскажем ребятам о выборах. Мы приготовили игры как для младших отрядов, так и для старших, поэтому уверен, что всем будет интересно. Ребятам предстояло преодолеть 10 станций. Младшие отряды с удовольствием отгадывали различные картинки на станции «Пятница». Это светит. На небе. На небе. Солнце. Это происходит вечером. Это происходит вечером. То звезды. Солнце. Опускается. Да. На станции «Лабиринт» ребятам необходимо было проявить слаженность работы всего отряда, уметь слышать друг друга и принимать верные решения. А как иначе можно найти выход из лабиринта? Давай, еще. Правее. Тихо, сразу. Тихо, нагони. Правее. Да. Кто-нибудь мячик оттуда перехватываете и сразу сюда его, обратно. Отличные знания ребята показали на станции «Государственная символика». Они хорошо знают герб России и свои избирательные права. Здесь ребятам предоставляются 2 задания, за каждое из которых они получают по 1 баллу. Первое задание, они должны из пазла составить герб, вернее 2. Первый герб Тамбовской области и второй герб Российской Федерации. Второе задание связано с соотношением возраста. То есть, когда может избираться президент Российской Федерации, с какого возраста можно принимать участие в выборах и так далее. Как ребята справляются? Отлично, на ура. Но не все задания с легкостью давались девчонкам и мальчишкам. На станции «Угадай, кто это» им пришлось понервничать, вспоминая, кто из политических деятелей изображен на фото. Детям сложно справляться с этим заданием. Некоторых они знают хорошо довольно-таки. Чем они не справляются, я им рассказываю. После нашей станции дети будут знать всех наших политических деятелей. Не просто было на станции «Спил с карты, знаю Россию». Здесь ребятам необходимо было проявить географические знания и поставить на карте регионы России на свои места. Мы заранее изымаем 15 субъектов, и ребята должны в течение 5 минут поставить их на место. Но при этом, если что-то у них не получилось, что-то они не угадали, то у них, к сожалению, убираются баллы. Молодцы, справились, несмотря на свой возраст, угадали 9 из 15 субъектов, самые сложные, кстати. Избирательное лото, символ, башня, необъятная Россия и ребусы. На этих станциях также необходимо было не только показать свои знания, но и проявить терпение, постараться всем отрядом вместе слаженно пройти испытания. Было интересно и познавательно. Мы проходим разные станции, на которых нас учат тому, как проводятся выборы. Мне очень понравилась станция, которую мы прошли только что. На ней мы собирали карту нашей страны. И из субъектов, которые нам дали, мы присоединяли к основной карте. Это было очень интересно и весело. Было сложно, но мы все вместе справились. Такие игры помогают вам узнать лучше свои избирательные права? Я очень много узнала. Хотя даже мы прошли еще не все станции, но уже очень интересно. В ходе квест-игры все отряды справились с предложенными заданиями, за что были награждены памятными подарками от молодежной избирательной комиссии Тамбовской области. Кристина Маркова, Евгений Краснов, Котовские новости.